Я всех приветствую на канале Изделия из металла Беларусь. У меня в мастерской случилась маленькая неприятность. Шел дождь, плюс очень быстро таял снег. И у меня в мастерской появилась вот такая лужа. Это все просохнет, ничего страшного в этом нету. Плюс это послужило тому, что я сделал небольшую перестановку в мастерской. Я расставил станки, стало намного просторнее. Эта лужа нам не помешает сегодня доделать наш станок. Давайте смотреть. Коротко для тех, кто не видел первую часть. Я взял редуктор от мотоцикла, сварил рамку, приварил сюда трубу 60 на 60. Сюда должна заходить профильная труба 15 на 15 насквозь. И мы на этой приспособе попробуем делать торсион. Все уже у нас как бы крутится, все работает. Давайте дальше. Я взял вот такие уголки, сложил их, прижал струбциной, под низ подложил. И сейчас одну пластинку здесь приварю и вторую здесь приварю. Потом переверну и сварю еще раз. И если бы наждачку не подложил я вот так, то она бы вообще не оделась сюда. А так, видите, свободно ездит. Одна и вторая. Теперь вот так приварю сюда я полосу эту. И снизу еще нужно перевязать также. Тоже надо не забывать подкладывать что-то, чтобы не зажимало. Сверху приварил вот эту вот пластинку, полосой все по кругу перевязал. Смотрим, что получается. По-моему, супер получается все. Редуктор от тяжелого мотоцикла, крестовину оставил родную, не стал ее убирать. Возможно, появятся какие-то нюансы, и она их будет гасить. Немножко вон там на валу сделал такие насечки, чтобы не соскальзывали болтики при нагрузке. Дальше профильная труба 40 на 25, профильная труба 60 на 60. Сейчас расскажу, как делал вот эти крепления. Скажу вам честно и откровенно, для меня самое сложное было сделать вот эти вот крепления. Шайба и вот здесь из квадрат отрезаны кусочки и вот сделано такое квадратное отверстие. Я все это заваривал, потом зачищал. Второе крепление я сделал немножко попроще, мне надоело. Я решил упростить все это дело. Я взял кусок 20 трубы, стенка 2, 15 туда как раз хорошо заходит. Ее усилил вот этими вот вертикальными 12 на 12 квадратом. И я надеюсь, что это все дело у меня выдержит. Если не выдержит, я вам расскажу и переделаю. Смотрите еще. Вся эта система очень легкая, смотрите. Я ее вот... Она пару килограмм весит. Легко подбрасываю ее в воздухе. Потому что трубка эта 60-ка тонкостенная. Корпус алюминиевый. Ничего тяжелого здесь нету. Давайте будем собирать все на место. Устанавливать. Редуктор я установил, теперь собираем держатель наш. Вставляем болтики. Вот так. Дальше вот эту штуку через шайбу. И прикручиваю ее сюда. Вот так. Вот я ее собрал, зажал. И вставляю на свое место. Дальше беру вот эту часть, одеваю.
Легко она ходит. И устанавливаю второй держатель вот так. И болтиками зажимаю его. Теперь станок полностью готов к работе. Я все собрал. Все крутится. Осталось сейчас прокатать трубу через блок усиления и попробуем крутить торсион. Плюс этого приспособления, что трубу можно пропустить насквозь через редуктор. Вот видите, спокойно она туда-сюда ездит. У меня кусок небольшой. Ну, давайте, может быть, вот так попробуем. Как тут лучше показать? Обороты можно добавить на частотнике. Пускай пока так, для проверки посмотрим. Но может и достаточно. Давайте достанем, посмотрим, что там у нас получается. Ну вот, по-моему, нормально все. Станок работает. Надо немножко, конечно, подравнивать. Не сильно, но есть прогиб вот здесь с одной стороны и здесь. Ну, я думаю, на вилке или в тисках можно это подправить. Сейчас подогну, покажу, как смотрится там все. Итак, друзья, я не могу сказать, что прям все просто было. На одном дыхании сделать. Нет. 2 дня я от него не отходил. Ну, с учетом того, что снимать приходится, так рассчитываем, 2 раза больше времени отдать надо. Ну, если постараться, за день можно сделать. Ну что ж, друзья, спасибо, что смотрели. До свидания.